Золотой ключик. Итоги. Сцена первая. Кабинет директора театра. На задней стене портрет черепахи тортилы. Буратино. Буратино, сидя за столом директора театра, снимает колпачок, ерошит волосы, извлекает черепаховый гребень, глядя на него в задумчивость. Вот гребень черепаховый, Его я храню как память. О годах беспечных, о днях, Когда я властью был гоним. Теперь все в прошлом остается гребень. Причесывается. прощальный дар моей тортилы. Кто знал ее при жизни? Лишь лягушки, заложницы болотного пространства. Живая власть для черни ненавистна. Любить она умеет только мертвых. Когда мне ключик золотой достался, от престарелой мудрой черепахи, я, следуя за папы Карла, вкусил от славы, трупу распустил и глупым куклам разрешил такое, о чем они не смели даже думать в той прежней жизни, как я ошибался. Пауза. Хотел как лучше. Вышло, как всегда куда девался зритель простодушный? Валюты нет, электорат скудеет, Театр Карабаса весь разрушен до основания. А зачем? Не помню. Играю сам себя, но мне не верят. Ужасный век, ужасные сердца. Вздыхает, <связь> гладит воздух, Будто рядом с ним собака. И нету друга, кроме Артемона, который сторожит незнамо а что. Конечно, выход есть, но в этом деле придется к мерам старым обратиться. Помочь здесь может лишь кровопускание. По этой части мастер Дуримар. И как ни трудно трепетному сердцу придется поклониться проходимцу. Извлекает из кармана мобильный телефон, набирает номер после короткой паузы. Привет, старик. Ну как твои лекарства? Как институт народной медицины? И главное, скажи мне откровенно, в законе ты дружище у пиявок. Пиявки здесь понадобятся скоро, в обменном качестве, в количестве огромном. Как кровь пустить я мыслю поудобнее. Ш -ш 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 чтобы текла по правильному руслу. После паузы, оглядываясь по сторонам тихо. Да, кстати, друг мой, продиктуй мне номер мобильный Карабаса Барабаса. Записывает, прощаясь, с Дуриманом. Прощай, дружок. Да здравствуют пиявки. Глубокомысленно с нотками отчаяния. Сбываются пророчества старухи. О, как я пал! А может, я не гений? Ведь гений и злодейство несовместны. Набирает номер. Сцена вторая. Буратино не без удивления наблюдает, как в его кабинет входит Карабас. Я ждал тебя! Пожимает руку вошедшему. О, тяжело пожатие каменной твоей десницы. Подув на руку. Прости меня, но я к тебе с вопросом. В чем сила, брат? И в чем секреты славы? Карабас-Барабас, садясь в кресло напротив Буратино. Я разумею, твой театр конкурваты с культурою не может световую. Чего? В том смысле, что в репертуаре тебе не достает великих текстов. Актеры постоянно на халтурах Хромает режиссура, музыкально твой Рыбников проигрывает шнитки, и вешалки в твоем театре нет. Все это, вероятно, справедливо. Однако расскажи теперь о роде своих занятий в этом новом мире, во возникшем, возникшем на обломках самовластия. Владелец я агентства по продаже. И что же ты изволишь продавать? Идеи, мысли, речи депутатов, сценарии посольских вечеров. Базилио с Алисой привлекают для наших планов денежные средства. Они прекрасно понимают дело. И инвесторы звонят на перебой. Но твой театр, как помню, я работал, а мой театр уже наладом дышит. Вдруг Амелькин подался за границу. Пьеро ушел на вольные хлеба. Красавица Мальвина, наша прима, торгует газированной водою. Вернее, торговала, так как газу не стало в государстве дураков. Теперь торгует Моршинской, без газа. А ведь талант недюжины имела, как примадонна школы представления. Ну, кто же ее наставит сироту? А впрочем, все мы сироты, ни веры, ни родины, ни матери, ни славы. Я ощутил сиротство, как блаженство. Никто не плачет в ветхом шушуне. Я тут писал по поводу сиротства. Стишки Пьеро меня учил когда-то. Это так я прочту. Ну что ж, тут поделать. Читай папе Карла. Папа Карла, шарманщик прохожий, Зачинавший меня во хмелю, Я родился с березовой рожей, И никто мне не скажет «люблю». Близкий друг алкоголик картинно Протянул деревяшку тебе. От кого у тебя, Буратино, В чьей еще я останусь в судьбе? В дни, когда убилюсь сединою, В лес приду я под свист соловья, Врезать дуба под шумной сосною, Будто это мамаша моя. Я наспевец чудовной природы С холодной байдужестью. Я не понял. Нет, ты не Байрон, ты бревно. О боже, как забыла сердцевина, а раньше докучала лишь эпителий. Ну что же делать? Кровь пустить, конечно. Но как спасти театр, дорогой? Ты знаешь, Буратино, я советы отныне раздаю лишь за валюту. О темпору мороз ты воскликнешь, но времена меняются, дружок. Пять золотых достаточно, надеюсь? Ты этим только долг не возвращаешь. Пятнадцать золотых, золотых не сольно меньше. Согласен, говори. Так вот, мой друг, театр — это труд и дисциплина. Нельзя добиться творческих успехов без ежедневных тяжких репетиций. А воля для актера – это смерть. Талант хереет, молодость проходит. И всякая реформа для театра, решение трудового коллектива, бессмысленные сокращения текстов, классических забронзовелых пьес, сомнительный полет импровизации, хождение в зал чтобы играть в портере и волны гнать по хламу болоту. Все это чушь и полное фуфло. Классический театр и замок красоты, чьи нежные жильцы от прозы дней суровой, перекающей ямой оркестровой отделены и задраны мосты. Чтоб сеять зерна, надо бы напахать и не играть в рулетку с новой жизнью. Не чипки нужно требовать с актера, а полной гибели. Но я заговорился. Уже ли эта речь, моя дружище, пятнадцати не стоит золотых? Так я не гений? Нет. Тут все закончено. Но вот что интересно, на фоне Пушкина мы все теперь в обнимку. А думать, деревянный человек, нам надо лишь о том, что мы оставим после себя грядущее поколение. Оставить нечего. И в этом.